Красноярцы установили новый рекорд России, исполнив хором знаменитую песню «День Победы». По подсчетам организаторов, участие в масштабной акции приняли 14 тысяч человек. Все они собрались на площади перед большим концертным залом. Чтобы зафиксировать достижения, в столицу края приехали эксперты Книги рекордов России. Кстати, предыдущий рекорд был установлен в 2014 году, когда эту же песню в Ростове-на-Дону спели больше 9 тысяч человек. А вот как это было у нас.